Доброе утро, Якутия! Начинаем новый день вместе на Якутия-24. С вами Вероника Тамтосова. Ну а Руслан к нам подключится чуть позже и расскажет много всего интересного, поэтому не переключайтесь. Ну а у нас в эфире, у нас прекрасные гости, отличное настроение. Расскажем, чем пахнет лето, какие ароматы помогают сконцентрироваться и успешно сдать экзамены. Поговорим о самом главном с нашими гостями. Дадим несколько полезных советов, как избежать авитаминоза весной, но еще море всего интересного. Так что будьте всегда с нами. Напоминаем, что у нас есть телеграм-канал «Утро Якутии». Подписывайтесь, и вы будете круглый день в хорошем настроении, потому что у нас только самые позитивные новости. Ну а прямо сейчас, в этот день, 29 мая, в 1900 году, американская компания Otis зарегистрировала свою новую торговую марку «Эскалатор». Незадолго до этого компания представила первый в мире эскалатор на международной выставке в Париже. И вы не ослышались, в начале своей истории эскалатор был торговой маркой, потом с ним произошла та же история, что и с ксероксом. То есть название марки стало названием самого изделия. Вот уже больше 100 лет эскалаторы облегчают нашу жизнь, позволяя с легкостью перемещаться по торговым центрам. А какие еще события, узнаем прямо сейчас. На календаре 29 мая – День военного автомобилиста Вооруженных сил России, День ветеранов Таможенной службы России, Всемирный день здорового пищеварения, Всемирный день борьбы с рассеянным склерозом. По народному календарю – Федор Житник. В народе Федора прозвали Житником, поскольку его праздник считался последним днем, подходящим для посева яровых. Так и говорили: у житника забота, ячменное поле заборонить. На Федора непременно зацветала рябина. По этой примете люди узнавали о том, что летнее тепло окончательно установилось и более не сменится заморозками. Тем более, что черемуха – главная предвестница холодных утренников. К этому времени она уже отцвела. Этот день в истории. В 1900 году зарегистрирована торговая марка «Эскалатор». В 1903 году в Петербурге состоялось торжественное открытие Троицкого моста через реку Неву. 1953 год. Впервые покорена Джомолунгма – высочайшая вершина на Земле. В этот день родились Освальд Шпенглер, немецкий историк, философ, идеалист. Джон Кеннеди, 35-й президент США с 1961 по 1963 годы, американский политический деятель. Игорь Дмитриев, советский и российский актер театра и кино, народный артист РСФСР. Галина Федорова, заслуженный работник Республики Саха-Якутия, отличник культуры Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Хангаласского улуса. Александр Абдулов, советский российский актер театра и кино, кинорежиссер, народный артист России. Именины сегодня отмечают Александр, Аркадий, Георгий, Ефрем, Модест, Муза, Николай, Петр, Федор. Вот такой вот сегодня замечательный день, и он еще примечателен тем, что у нас правда наступило лето. Прямо сейчас о погоде. Итак, в центральных районах сегодня 14 градусов выше 0, в заречной группе плюс 12, плюс 17, в южных 8-12 градусов тепла, в Белойской группе плюс 13, плюс 14, в Нижнеленских 14-17 выше 0, в западных 9-14 градусов тепла, в Колымо-Индигирской группе от 0 до плюс 15, в Янских 12-19 выше 0, на северо-западе плюс 2, плюс 12. В Якутске температура воздуха в 6 часов утра плюс 16 градусов. Атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Сегодня без осадков, ветер восточный 3,8 метров в секунду, но температура просто сказочная. Плюс 24, плюс 26. Вот такие уже яркие, солнечные у нас кадры были. Надеюсь, что у вас такое же яркое и хорошее настроение. Но прямо сейчас спешим поделиться последними новостями. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Сейчас блок новостей. Избавиться от имущества, которое находится в залоге у банка, чтобы погасить ипотеку, сейчас можно на публичных торгах или аукционе. Сделать это самостоятельно, притом с большей выгодой, закон не позволяет. Но такую возможность предусмотрели в законопроекте, который поступил в Госдуму еще в феврале 2020 года. И пока прошел только первое чтение. Документ обсудили накануне. Так, законопроектом предлагается установить право залогодателя физического лица самостоятельно осуществлять реализацию заложенного имущества.
На сегодняшний день без регистрации в каждом регионе России остаются от 1 до 5 тысяч индивидуальных жилых домов, возведение которых завершено, и в них уже живут люди. Правительство предложило решить эту проблему, обязав россиян ставить на кадастровый учет и оформлять регистрацию на дома сразу по окончании их строительства. В противном случае выпишут штраф. В случае принятия соответствующий закон вступит в силу с 1 марта 2025 года. Показатель смертности новорожденных в Якутии достиг исторического минимума. По итогам прошлого года в республике показатель по детской смертности снизился с 4,1 промилле до 3,1 на 1000 родившихся живыми. Это самый низкий показатель по Дальневосточному округу и по всей Российской Федерации. Также в сравнении с предыдущими годами повысилась выживаемость детей, родившихся с экстремально низкой массой тела, начиная от 500 граммов. Сегодня половина всех беременных женщин республики наблюдаются и рожают в перинатальном центре. Я наблюдаюсь в перинатальном центре с прошлой недели. Меня направили из женской консультации Мигино-Кангаласского района. На данный момент сейчас на мне система мониторинга артериального давления. Вчера я носила холтер и, в общем, пока наблюдаюсь и сдала все общие анализы. Все удобно, доступно. Температура вполне летняя, значит, пришла пора окрошки. Эксперты посчитали так называемый индекс окрошки. Он показывает, насколько изменились цены на те или иные сезонные продукты. Так, в этом году продуктовая корзина окрошки на одну семью увеличилась сразу на 13%. Основная причина – подорожания яиц. Без них в окрошке уж совсем никак. Изменились цены и в магазинах столицы, но в большей степени, как отмечают ритейлеры, из-за сроков открытия переправ и сложной логистики. Этим вопросом занимается наше государство. Торговая сеть «Айгуль», как и все компании в республике, работают согласно приказу 22 от Государственного комитета по ценообразованию Республики Саха-Якутия от декабря 2021 года. Также хочу добавить то, что компания учитывает интерес каждого покупателя, и даже при использовании нашей системы лояльности мы, даже ущемляя свои интересы, предоставляем скидку даже на социально важные товары. Якутскую национальную кухню и ее влияние на оздоровление нации обсудили в Якутске. Мероприятие стало частью креативной недели в республике. На круглом столе предприниматели, медики, диетологи и эксперты научных центров подняли проблемы современного питания. По словам специалистов, в последние годы растет число людей с заболеваниями пищеварительной системы, сбоями в метаболизме. Для решения проблемы эксперты предлагают распространить этнический тип питания в местах общепита. Также выступили научные деятели в области профилактической медицины из Казахстана. Они поделились своим опытом. Северный тип организма, большое количество углеводов влияет не особо хорошо, что мы ежедневно видим ожирение наших сограждан, очень много заболеваний, связанных с метаболизмом, типа как сахарный диабет, нарушение метаболизма, повышение заболеваний сердечно-сосудистой системы. И мы хотим сделать основу именно через популяризацию этнического питания, генетически обусловленного нашего типа питания. Ну что сказать, питание это очень важно, это основа нашего здоровья, безусловно, но обязательно нужно также и что? Физическая активность. Вы еще отказываетесь на то, чтобы сделать утреннюю зарядку и встать чуть пораньше? Тогда я намерена вас уговорить. Итак, для всех, кто хочет похудеть к лету, напоминаем, что утренние упражнения способствуют метаболизму, а значит, в течение дня вы расходуете больше калорий и быстрее похудеете. Нет, не уговорила? Ну, для тех, кто трудно работает у нас в офисе, напоминаем, что спортивные занятия повышают активность мозга. Но теперь я точно вас убедила. Ну а если нет, то наш тренер с утренней зарядкой обязательно вас смотивирует. Доброе утро, меня зовут Александр, я являюсь фитнес-тренером. Сегодня мы с вами проведем суставную разминку, которая будет полезна как и взрослым, так и детям. Встаем и повторяем за мной. Наклоны вправо-влево, голова. Делаем все по 8 раз. 4, 3, 2, 1. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Хорошо растягиваем шейные позвонки,
Выполняем суставную разминку без рывков. Все плавно. Мы пробуждаем свое тело. 4, 3, 2, 1. Закончили. Далее переходим к плечам. Круговые движения вперед на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И в обратную сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далее переходим к разогреву тазобедренного сустава. Работаем по точкам в сторону вперед, в сторону назад, в сторону вперед, в сторону назад. И еще раз. Далее соединяем. 6 повторов вправо и 6 повторов у нас будет влево. 3, 2, 1. Меняем направление. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закончили. Разогреем колени круговыми движениями. Плавно. Все делаем без рывков. 8 в одну сторону. Держим живот в тонусе. Плечевой пояс раскрыт. И меняем направление. Также 8 в другую. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки на пояс. И разогреем голеностоп. Работаем в одну сторону 8, 4, 3, 2, 1. Меняем направление. 4, 3, 2, 1. Смена ноги, все то же самое. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Смена. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох и выдох. И будет крайний третий вдох и выдох. На этом у меня все. Я желаю вам продуктивного рабочего дня и до новых встреч. Занимайтесь спортом. Непременно занимайтесь спортом. Ну а чашечка кофе с утра – неотъемлемый атрибут завтрака многих наших зрителей. С наступлением теплых дней его можно приукрасить и превратить в настоящее приключение. Ежегодно велосипедисты нашего города посреди недели собираются вместе перед работой и готовят кофе всевозможными способами. Называется это событие «Посредуха». Сегодня как раз среда, и у нас на прямой линии Руслан Ачиров и команда любителей кофе на велосипедах. Руслан, доброе утро! Доброе утро, Вероника, доброе утро, дорогие телезрители. Сегодня в это солнечное утро среды я нахожусь на площади Дружбы в городе Якутске. И здесь у нас очень интересная акция, которая непосредственно связана с утром, с началом бодрого дня. И поподробнее об этом расскажет ее организатор Евгений Никифоров. Евгений, доброе утро. Всем привет, друзья! Да, сегодня мы собрались на площади Дружбы. Это традиционное мероприятие, называется «Посредуха». Каждую среду в 6:30 мы собираемся где-нибудь в скверах города Якутска для того, чтобы попить кофе в замечательной компании, что-то скушать, зарядиться позитивом, бодростью, энергией и уже со всем этим грузом поехать на работу. Вот сейчас вы видите как раз в самом разгаре приготовления, в самом разгаре будет сейчас подготовка кофейного напитка, всяческих разных блюд, и мы начнем пить. Да, но в целом у нас получается здесь на площади Дружбы не только мы велосипедисты, здесь идет суставная гимнастика вот у нас прямо в центре площади. Мы уже немножко пообщались и вообще в эфире уже все это было у нас, друзья. Ну и продолжаются, как известно, ежедневные утренние зарядки. Ну а у нас здесь идет другой заряд кофем. Евгений, а вообще это, как сказать, всероссийская акция или вообще как история? Почему в Якутске было решено сделать
ситуации. Да. На самом деле, да, во многих городах это действительно проходит. Это не российское, то есть не то, чтобы прямо все соблюдали условия каждую среду собираться, но кое-где ребята, да, собираются по средам до работы также в кофеварочках, в турках, готовят кофеек и едут на работу. И мы подумали пару лет назад, почему бы не внедрить эту традицию в Якутске. Ну, во-первых, конечно, сезон у нас летний достаточно короткий, нужно успевать за 3 месяца, потому что в октябре, в сентябре, в 6 утра еще холодновато, но сейчас мы этим днем сегодня открываем сезон, то есть замечательная летняя погода, и я думаю, что летний сезон в Якутске пройдет также успешно. Каждую среду в 6:30, напоминаю. Да, и надо отметить, что это открытие сезона, да, первое такое посредуха первое, сбор, и тем да, не менее первое очень, кофепитие. около 10 человек нас, да. И давайте сейчас непосредственно перейдем к кофе. Но вообще в целом бывает так, что когда идет массовость или даже, может быть, несколько человек, но разные виды приготовления кофе. Мы специально не готовились к этому, то есть что будет, то будет, но сегодня у нас получилось, что день утра френч-прессов, да? Так правильно? Да, все верно. Все Были привезли френч-прессы. посредухи, когда люди привозили гейзерные кофеварки, капельные, турочки, какие-то разные приспособления, которые я тоже первый раз просто видел. Но сегодня так сложилось, что многие приехали со своими френч-прессами, и сегодня действительно, как сказал Руслан, будет утро френч-прессов. Но зато у нас есть ручная кофемолка, сейчас мы продемонстрируем, и заварим кофе у вас на глазах. Да, ну и обратите внимание, помимо кофе здесь есть вот яички, кто-то привез, чебуречи, да, прянички, и очень интересный вот такой вот бутерброд, сделанный в вафельнице, вот если будет видно. Ну а пока я хотел бы перейти к Дмитрию. Дмитрий участник сегодняшнего утра. Дмитрий, это единственный человек, у которого сегодня есть ручная кофемолка. Дмитрий, давай покажем, как мы сейчас намолим кофе. И причем этот кофе, Вероника, я привезу в студию сегодня, да, тебе, и мы вместе его выпьем в прямом эфире. Вообще, в целом, для френч-пресса подходит любой кофе или определенной зернистости? Конечно, лучше всего заваривать свежемолотый кофе. Соответственно, нам понадобится ручная кофемолка, в которой есть регулировка степени помола. Это имеет большое значение. Помол должен быть не слишком мелкий, не слишком средний, а чуть-чуть крупный. Мы насыпаем сюда свежеобжаренные зерна. По идее, это надо делать с весами в идеале. Ну, вообще надо сказать, что в кофейном деле нет предела совершенству, да, то есть там такие нюансы порой бывают, что, вот, например, я сегодня узнал, ну, хотя мне уже 43 года, но только сегодня узнал, что, оказывается, нельзя кипятком заваривать. Какая температура должна быть у воды? Для фильтр кофе это примерно 92-95 градусов, в зависимости от сорта. То есть надо дать кипятку чуть-чуть подостыть? Да, вот как только вода вскипела, заливать не следует, иначе кофе просто сгорит, и вкус будет такой жженый получается. Чтобы он пару минут чуть-чуть остыл, и уже можно будет его заливать. Вот, обратите внимание, вот нужно дать дань организаторам. Здесь 3-литровый чайник, 5-литровая вода, да, то есть все, в принципе, что нужно с собой привезти, это, наверное, получается кружечку, можно френч-пресс, как сегодня, да, и кипяток будет здесь от организаторов. Так, мы намололи, да, и теперь? Теперь то, что намололось, оно падает в нижний резервуар. Вот такой. Пахнет он очень вкусно. Да. И просто заливается. Так, сейчас, подождите. Тут такой термос френч-пресс. На 5 минут френч-пресс. 5 минут. И мы сейчас попросим Евгения, да? Евгению помочь залить нам. Да, у нас есть Александр. Александр? Ответственный за заливку кипятка сейчас. Так, смотрите, давайте. мы зальем 2 френч-пресса, да, у вас на глазах. Это происходит примерно вот так. Вот посмотрите. Ого! Да, это прямо... Это традиция заливок. Есть человек, специально обученный для заливок кипятка. Есть тот, кто чистит яйца. Есть тот, кто приносит каждый раз один и тот же сникерс. Но сегодня нет этого человека. Так, а теперь обещанный для студии кофе. Кипятка хватит на всех, не переживайте. Да, я думаю, что... И надо отметить, что он приходит пешком, не на велосипеде, да? Шутка. Не, вот смотрите, наглядный пример. Человек в рабочей одежде. То есть сразу понятно, куда он поедет после посредухи. А остальные, может быть, даже поедут спать сладко, да? Кто-то на работу, кто-то вернется домой. Ну, может быть, еще человек фрилансер, да? То есть он Вполне, приехал, да. попил кофе и поехал домой дальше продолжать свой сон. Почему нет? Нет, Так, все, продолжаем. Так, спасибо большое. Значит, сейчас Вероника вот таким образом заливает. Можете подержать что-нибудь? Ага, микрофончик.
Вообще френч-пресс... я же сразу не давлю, да? То есть... Нет, надо, чтобы он это Все. Он должен постоять немножечко, минутку примерно, Да. буквально минутку, потом плавно опускаем, ну даже Так, побольше. подождите, Евгений не слышно, наверное. Так, Евгений сейчас расскажет про френч-пресс. Да, технология на самом деле достаточно простая. Ну, может быть, мы делаем это неправильно, но мы делаем так. После заливки кипятка нужно пару минут дать ему постоять и затем плавно один раз, не вот так вот нажимая, качая его, а один раз опустить сам пресс, собственно, для того, чтобы получить напиток. Еще дать настояться пару минут, и потом уже можно разливать по кружкам, добавляя по вкусу молоко или кипяток. Кофе вот именно в такой помолотой вариации получается очень крепким, то есть это не каждому нравится, поэтому можно всегда разбавить кипятком, ну что-то типа американо получить. Так, ну, Ждем, да, минутку ждем. да, спасибо большое. В общем, друзья, если у вас есть велосипед, если вы любите кофе, то каждую среду можете вступить, да, в группу и, соответственно, знать, когда и где будут происходить посредухи, и где можно попить кофе перед тем, как отправиться на работу. Вот, это сейчас здесь кофе заварится, и я приеду в студию вместе с Вероникой, мы попробуем, что у нас получилось. Да, сейчас я скоро туда направлюсь. Но с нетерпением ждем, когда Руслан к нам вернется. С нетерпением ждем ароматного вкусного кофе, потому что аромат кофе по утру это, конечно, что-то сказочное. Но, дорогие друзья, не только аромат кофе пробуждает и способствует уверенности, а также возможности концентрации. Наша рубрика «Ароматы утра» спешит к вам на помощь, чтобы во время сессии, во время экзаменов вы знали, какие ароматы помогут вам лучше подготовиться к экзаменам, лучше настроиться, сконцентрироваться, легче справиться со стрессом. Ну, узнаем прямо сейчас. Утро доброе. И чтобы действительно утро было добрым, мы можем его немножко украсить. И в этом нам помогают ароматы. Сегодня я хочу вам предложить поговорить об эфирных маслах группы цитрусовые. Очень знакомые нам масла, такие как лимон, бергамот, мандарин, апельсин, грейпфрут, лайм, пититгрейн, лимонграсс. И эту группу можно продолжать. Примечательно, что эти эфирные масла можно легко найти. Их мало подделывают, и в этом их ценность. И они достаточно доступны в цене. Я сегодня хочу вам рассказать об эфирном масле лимоне. Почему я его сегодня выбираю? Потому что в этом месяце, в ближайшие дни наши дети сдают экзамены вступительные. И это очень ответственный период. И эфирное масло лимон нам поможет не только в тонизации, но он помогает улучшить концентрацию. По некоторым данным, до 70%. Как мы можем его использовать? Допустим, если у вас есть диффузор, вы можете использовать утром во время завтрака диффузор или же в комнате своего ребенка из расчета 1-5 капель на квадратный метр. Или же, если у вас есть аппарат, который увлажняет воздух, вы можете тоже эфирное масло туда использовать, но при этом загляните в инструкцию, можно ли его для этих целей использовать. Хочу обратить ваше внимание, что в эфирных маслах есть некоторые ограничения. Нельзя использовать женщинам беременным и кормящим, либо людям престарелым и с тяжелыми заболеваниями. Итак, мы рассмотрели вариант использования диффузора, но также эфирное масло можно использовать в душе, капнуть на стенки душевой кабины или на ванну и принять душ. Либо вы можете нанести на свою губку 1, 2, 3 капли. Обращаю ваше внимание, что эфирные масла группы цитрусовые нельзя использовать при солнечных лучах. Если же у вас есть задача эфирное масло, чтобы работало прямо на экзамене, капните на воротник вашего ребенка. Эфирные масла высокого качества хорошо, легко отстирываются. Итак, эфирное масло лимона для бодрого утра. Удачи на экзаменах вашим детям и вам на работе, концентрации, внимания и продуктивного дня.
Чем пахнет лето? Лето пахнет земляникой, теплым дождиком, клубникой, пахнет лето огурцами и душистыми цветами. У каждого свои ассоциации, мне больше всего нравится вариант клубникой. В большинстве регионов России на прилавках она уже появилась. Все мы знаем, что клубника невероятно полезна. Она содержит много витаминов и укрепляет иммунитет. Но клубнику стоит употреблять с осторожностью, поскольку она может вызвать аллергические реакции, а также имеет высокую кислотность. А как правильно выбрать клубнику? Обращайте внимание на цвет ягод. Он должен быть равномерным, а сама ягода без пятен и повреждений. Выбирайте плоды среднего размера. Мелкая клубника часто бывает незазревшей, а крупная – переспелой. Покупайте только сухие ягоды, на которых нет гнили или плесени. Если есть возможность, попробуйте клубнику перед покупкой. Она должна быть сладкой, но не приторной. А употреблять эту ягодку не рекомендуется натощак и не хранить в холодильнике больше 2 дней. Эх, сейчас бы, конечно, и свежую клубнику поела, и варенье из клубники. Ну, а вам ничего не хочется? Если вы ощущаете вялость, усталость, повышенную раздражительность, сонливое состояние, ухудшение аппетита, то с большой вероятностью у вас гиповитаминоз. Что это такое и как с этим бороться, узнаем прямо сейчас из нашей постоянной рубрики. Доброе утро! Гиповитаминозом называют нехватку одного витамина или нескольких веществ в организме у человека. Чаще всего люди при недуге испытывают вялость, усталость, повышенную раздражительность, сонливое состояние и ухудшение аппетита. Терапия гиповитаминоза направлена на коррекцию рациона питания, включающего недостающие полезные вещества. Другим способом нормализации баланса витаминов является назначение медикаментозного лечения. Наибольшую распространенность гиповитаминоз имеет среди детей и лиц пожилого возраста. Чаще всего находится в дефиците витамина С, В1 и В6. Существуют определенные причины, провоцирующие гиповитаминоз. Это употребление в избытке рафинированных углеводов, очищенных круп, муки тонкого помола. Исключение продуктов, содержащих животный белок и жир в рационе. Недостаточное употребление овощей, однообразная пища. Недостаток определенного компонента или группы веществ вызывает свои проявления у пациента. Основные симптомы гиповитаминоза – это быстрая утомляемость, слабость, раздражительность, сниженный аппетит. При первых неприятных симптомах следует посетить терапевта. Диагностика при подозрении на гиповитаминоз включает лабораторные исследования, определяющие уровень содержания различных компонентов. Подтвержденная патология требует незамедлительной терапии, которая позволит избавиться от неприятной симптоматики и избежать более серьезных осложнений. В современных условиях чаще всего пациенты обращаются к врачу, когда восполнить недостающие вещества, корректировка рациона или путем приема препаратов не составляет труда. В связи с этим прогноз при патологии обычно благоприятный. Будьте здоровы! Доброе утро, дорогие друзья! Всем желаем хорошего пробуждения. Сегодня мы будем говорить о развитии и перспективах профессионального образования в сфере строительства. У нас сегодня в гостях Дмитрий Югай, специалист в области строительства, а также технический специалист в области бетонных работ. Доброе утро! Доброе утро! Почему важно применять новые технологии и решения в строительстве? Насколько это актуально сейчас? Ну, это очень актуально. Строительная отрасль, в принципе, как и любая другая, не стоит на месте. Появляются новые решения, новые материалы, новые технологии, и их применение влечет за собой улучшение таких показателей, наверное, как экономика, качество и сроки строительства. Поэтому это важно. Ну, это понятно. Вот Якутия – это специфический регион. Мы уже знаем, что о добавках к бетону, которые позволяют там, в отрицательные температуры все равно заливать основания, да, каких-то новых фундаментов, которые применимы в Якутии. Что еще нового, интересного появляется и в чем сложность работы в северном регионе? Но если говорить про сложность, то следует отметить, что Республика Саха-Якутия – это изначально очень суровый край. И основные сложности, если выделять, то, скорее всего, конечно же, это климат, который заставляет с собой считаться. Это логистические моменты, которые заставляют тоже задумываться о том, когда, что и как привезти, особенно если мы говорим о
новых материалах, о каких-то инновационных технологиях, которые включаются в проект, и об этом нужно задуматься заранее. В этом тоже могут возникнуть сложности. Ну и, конечно, сжатый строительный сезон, потому что сроки строительства у нас немного сжаты, и это может наводить какую-то суету, которая тоже... А вообще появились какие-то новые технологии, которые позволяют решить эту проблему? Ну, с логистикой, наверное, пока нет, да, то есть это и мосты, это и переправы, это и зимники, да, которые у нас, это все понятно. А вот именно в плане новых технологий, которые позволяли более раньше начинать сезон, позже его заканчивать, или, может быть, упростить ускорить, так сказать, процесс строительства? Конечно, технологии появились, и опять же вы уже упомянули добавки в бетон новые. Это одно из тех новых решений, которые высоко оценили якутские технологи и производители, потому что как раз-таки это позволяет решать поставленные задачи более высоко и расширять границы. Новые добавки на основе полиарилов, они делают, с помощью них можно производить бетонную смесь с более высокими техническими показателями. Ну а какие-то решения для частного строительства? То есть мы знаем вот эти вот батареи, да, солнечные, то есть, которые решают проблемы инфраструктуры частного сектора, да, когда у нас нет источника энергии. Может, что-то еще появилось? Ну, вряд ли моей квалификации хватит, чтобы обсуждать солнечные батареи, но если перейти все-таки, вернуться в область строительства, то, наверное, ремонтные составы очень интересные сейчас есть на рынке, которые позволяют проводить ремонтные работы бетона в отрицательных температурах, что очень актуально у нас. Диапазон, конечно, небольшой, до минус 10, но, опять же, это расширяет наши границы и возможности. И технология этих материалов, она довольно интересна. Химическая реакция самонагрева, то есть при нанесении и твердении материал сам разогревается и создает себе условия для твердения. Поэтому такие решения сейчас на рынке очень востребованы и применяются. Ну а какие строительные профессии будут востребованы в будущем? То есть у нас сейчас очень много абитуриентов, им наверняка интересно при выборе специальности актуальность ее. Строительная отрасль, она в общем актуальна. Соответственно, и любая профессия, посвященная строительству, она будет актуальна. Поэтому я бы сказал, что здесь в первую очередь будет играть роль не вид квалификации да, в области строительства, а конкретная квалификация специалиста высокая. И формула здесь довольно понятна. Это сильная академическая база, потому что учение — это свет. Ну и, конечно же, практика. А практику в нашем регионе, особенно в республике Саха-Якутия, набрать можно. И более того, здесь эта практика получается, мне кажется, в геометрической прогрессии. Ну, вы как начинали свой путь? Я свой путь начинал довольно интересно. Также вахтовыми методами ездил на стройки, маляром, штукатуром. Все это переросло, скажем так, в собственные подряды, которые мы уже брали самостоятельно и общались больше с инженерным составом. Дальше развитие пошло в сторону науки. Мы тесно связались с университетом СВФУ и начали с ними сотрудничать и пытаться разрабатывать, внедрять, и довольно успешно, новые технологические решения. Вот, в принципе, на этом вот мой путь продолжается. Какая база сотрудничества сейчас существует с Северо-Восточным федеральным университетом, и берете ли вы сейчас студентов на практику? Да, конечно. Более того, не только на практику, но и на работу берем студентов. С Северо-Восточным университетом мы сотрудничаем очень плотно с инженерно-техническим институтом. На базе университета мы подбираем решения, разрабатываем составы бетона совместно с коллегами. И за это им огромное спасибо, потому что они дают возможность найти место нашим трудам не только на строительных площадках, но и в научной отрасли. Ну, там, если не ошибаюсь, есть своя лаборатория, да, которая занимается развитием уже каких-то технических решений, в том числе и в области смеси. Есть своя лаборатория, которая занимается экспертизой, техническим решением, выдают подборы составов бетона. Постоянный поток студентов, которые участвуют в рабочем процессе, тоже важно. Нам приятно, что молодые специалисты погружаются в новые материалы и изучают их, еще формируясь. Потому что в скором будущем они выпустятся на строительный рынок, и будет приятно видеть квалифицированных специалистов, которые не имеют вот этой консервативной проблемы, когда есть одно решение, проверенное десятилетием, и мы только его и придерживаемся. Нет, здесь специалисты открыты к новому. Это очень хорошо и приятно. Ну, ждем таких специалистов высококлассных. А что в сфере IT-технологий в области строительства? В сфере IT-технологий, ну, наверное, если мы говорим о проектировании и сборе информации, то здесь, конечно, невероятный скачок развития.
эти технологии позволяют снять со специалистов определенный уровень нагрузки и проводить расчеты, то же самое проектирование намного быстрее и зачастую, наверное, качественнее. Но если говорить конкретно о строительных площадках, то здесь, наверное, эти технологии, они все-таки идут медленнее, потому что непосредственно в процессе строительства и на самой строительной площадке большую роль играет именно человеческий фактор, опыт и квалификация, опять же, которые тяжело переложить на какие-либо технологии. Ну а как же новые устройства, там, не знаю, разведка дронами, площадок? Ну, опять же, сбор информации. Ну, то есть именно на уровне сбора, конечно, да? да, это просто невероятно. А насколько студентам удается осваивать эти технологии и применять их уже в последующем на практике? Осваивать технологии вузы позволяют. То есть наши дальневосточные вузы, я уверен, что вузы всей страны, давно уже есть такие замечательные предметы, как информационные технологии в строительстве, на которых изучается база определенная, общая, которая позволяет студентам в дальнейшем, как раз-таки придя на предприятия, на строительные площадки, с пониманием получать опыт именно уже на практике. Ну, то есть достаточно широко сейчас все используется именно на базе обучения, то есть у студента есть возможность и попрактиковаться, Конечно. и расширить свои горизонты применением новых Абсолютно верно. Как и в университете самом, так и за его пределами в каких-либо организациях. Что вы посоветуете нынешним абитуриентам и студентам? Как найти себя в строительной профессии, так скажем, да? Как выбрать какое-то определенное направление, к чему ты больше склонен, к чему, так сказать, лежит твоя душа? Наверное, посоветовать. Я сам, когда учился и до сих пор учусь, но помню, когда получал первое образование, мне казалось, что выбранная мной отрасль и профессия, она довольно узка. На самом деле нет. Отрасль строительства, она очень многогранная и широка, и здесь в первую очередь нужно чувствовать себя, понимать себя, насколько ты усидчивый, то есть тебе хочется пребывать большую часть времени где-то в офисе, заниматься какой-то компьютерной работой и прочим, либо у тебя огромное желание двигаться, куда-то ездить, командироваться и куда-то бежать постоянно. Наверное, важно понять вот это, и там уже горизонты, опять же, довольно велики. Искать себя. К счастью, практическая база нашего университета это позволяет. Студентам дается большой выбор. Спасибо большое, Дмитрий, очень Спасибо. Интересно. Желаем дальнейших успехов, ну и хороших студентов. Спасибо большое. Дорогие друзья, мы продолжаем делиться новостями, да, не прерывайтесь, оставайтесь вместе с нами. Якутия, доброе утро. Далее смотрите блок новостей. Миноборнауки планирует поэтапное доведение размеров академических стипендий до величины прожиточного минимума к 2030 году. Об этом говорится в ответах правительства на письменные вопросы депутатов Госдумы. Уточняется, что ведомство разрабатывает меры по изменению подходов к назначению академической стипендии и соцстипендии, увеличению адресности производимых выплат, перераспределению части средств, выделяемых на материальную поддержку. По данным на 2023 год, средний размер государственной академической стипендии для студентов составил 3608 рублей, 4021 рубль получают в рамках соцстипендии, а размер мат-поддержки 7494 рубля. Помощь выпускникам с особыми образовательными потребностями обсудили в СФУ. Так, на совещании озвучили проблемы, с которыми сталкиваются молодые специалисты, а также как содействовать их трудовому и постдипломному сопровождению. Основная цель – методологическая, технологическая и методическая разработка вопросов использования адаптивных компьютерных технологий для создания специальных образовательных условий. В прошлом году Северо-Восточный федеральный университет окончили и в дальнейшем трудоустроились 29 выпускников с особыми потребностями. Они просят, скажем, хорошую зарплату, но это очень трудно. Спасибо, что работодатель им даст. Опять-таки надо создавать рабочие места. Допустим, вот я человек незрячий, да? Для незрячего надо создать рабочее место, то есть надо ему предоставить ноутбук, надо предоставить вот рабочее место, надо предоставить брайлевскую строку. Раньше было очень трудно студентам. А сейчас проводим, и университет проводит, ну, все образовательные организации проводят ярмарки, да, ярмарки вакансий. Также и Госкомзанятости проводит регулярно, почти каждый квартал. С
1 июня авиакомпания iFly запускает прямой беспересадочный рейс Сочи-Якутск-Сочи. Как сообщает пресс-служба аэропорта Якутска, полеты будут выполняться 2 раза в неделю на широкофюзеляжном самолете Airbus A330 с вместимостью до 370 пассажирских мест. Самолеты будут вылетать по вторникам и субботам. Билеты уже в продаже. На сайте авиакомпании на 1 июня билет в один конец из Якутска в Сочи стоит 26 641 рубля. Юнармейцы отпраздновали день рождения. Всероссийскому военно-патриотическому движению исполнилось 8 лет. Главные цели юнармии – воспитание подрастающего поколения на основе патриотических традиций, всестороннее развитие и совершенствование личности. В настоящее время движение юнармия объединяет более 1,5 миллиона детей и подростков во всех регионах России. После торжественной части, посвященной дню рождения юнармии, школьников посвятили в ряды юнармейцев. Напомним, в прошлом году ребята из Якутии победили во Всероссийском тематическом форуме «Юнармия. Семья». Совместно с нашими партнерами при поддержке правительства республики мы планируем создавать центр юнармейской подготовки «Дом юнармии» в муниципальных районах, городских округах. Сегодня у нас открыто в городе Якутске, в Мегино-Кангаласском и в Вилюйском районе. И наша задача, чтобы создавались необходимые условия для детей, чтобы они имели возможность доступа ко всем активностям, которые проводятся по линии Всероссийского движения юнармии. Живет победа в поколениях. Под таким названием в Якутске провели детский парад победы дошкольных учреждений. В честь главного исторического события страны более 200 детей из 13 дошкольных учреждений столицы прошли колонной по территории Парка Победы. Участие в мероприятии также приняли более 300 родителей, маленьких патриотов, ветераны, общественники, представители окружной администрации и общественной палаты. Организаторы парада постарались сделать его максимально приближенным к мероприятию городского масштаба. Парад посвятили 79-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне, Году семьи в России, Году детства в республике и Международному дню защиты детей. Это мероприятие очень значимо в патриотическом воспитании детей, потому что важно то, что дети вместе с родителями готовили макеты нашего российского, отечественного оружия, готовили костюмы, маршировали. И это все помогает детям и дисциплинироваться, и узнать больше об истории нашей страны. Ну и, конечно же, почувствовать сопричастность к Великому Дню Победы. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. Но я же приготовила кружки, с нетерпением жду Руслана. Сейчас он должен забежать с минуты на минуту и, конечно, рассказать нам, что же такое за удивительный кофе. О, доброе утро! Да, доброе утро, Вероника, доброе утро, наши телезрители. Еще раз. Ну, я сейчас вот заварил кофе здесь в термосе. Может быть, передержал, да, пока ехал, но старался как можно быстрее. Поэтому сейчас давай тебе нальем кофе, продегустируешь. О, красота какая. Вообще, надо сказать, что действительно вот так вот начинать утро на велосипеде на одной из площадей города Якутска, да, то есть зарядиться эмоциями, пообщаться с ребятами, заварить кофе, позавтракать. Это просто супер. То есть, запах потрясающий, да? запах. Ну, вообще надо сказать, что я бы, у меня не столько много познаний в заваривании кофе, да, то есть мой кофе был бы, наверное, немножко похуже. Потому что я с собой взял уже сразу перемолотый кофе, а там прямо это перемолото Дмитрием руками, вручной. Спасибо большое, Дмитрий, очень вкусно. И правда, вкус не пережженный, вот как говорили, что от кипятка тоже зависит, прям вкусно, да. Вот я теперь перестану, то есть заваривать кофе сразу кипятком. Действительно, нужно подержать. Ну, всем рекомендуем присоединиться к этой акции. Обязательно, если у вас есть такая возможность и потребность пить кофе по утрам, каждую среду присоединяйтесь, желательно на велосипедах, желательно захватив свой фирменный рецепт кофе. Поксидухи? Да, ой, кстати, я забыл снять шлем, да, у меня сегодня будет велосипедная прическа, если что, друзья, не обращайте внимания. Ничего страшного, ну, это оправдано, ты же спешил к нам с кофе. Да, я запыхался, вот. Ну, а мы продолжаем наш выпуск.
А в день рождения Санкт-Петербурга фонд друзей Балтийской Нерпы совместно с Петербургским водоканалом провели первый выпускной в сезоне спасения морских млекопитающих 2024 года. После реабилитации в естественную среду обитания вернулись 5 серых тюленят. Специалистам удалось восстановить их здоровье и полностью подготовить к самостоятельной жизни всего за 1,5 месяца. Это один из лучших показателей в мире по скорости реабилитации детенышей серого тюленя. Подробности в следующем сюжете. 5 счастливых детенышей серого тюленя выскакивают из переносок, плещутся в воде и уплывают. Все 5 детенышей поступили в Центр оказания помощи редким видам морских млекопитающих еще в апреле и не смогли бы выжить без помощи человека. Вес малышей составлял от 12 до 16 килограмм, а это меньше веса, соответствующего норме. Сегодня все тюленята весят более 40 килограмм. Животные полностью готовы к возвращению в естественную среду обитания. Специалисты отмечают, что привязанности к человеку у тюленей нет, а это верный признак легкой адаптации в дикой природе. Сегодня замечательный выпуск, первый выпуск в этом сезоне. Выпустили мы в Финский залив 5 детенышей серого тюленя, 1 самочку и 4 самца. Были они найдены все в апреле на берегу Финского залива в истощенном состоянии, в тяжелом состоянии. Вот. А за 1,5 месяца это такие очень хорошие сроки, рекордные сроки. Мы их выпустили, подготовили к выпуску. На данный момент вес их от 42 до 52 килограмм. Это вес взрослых животных, которые самостоятельно могут питаться, охотиться, долгое время плавать. Очень здорово, что они все быстро ушли, никто не мешкал. Один тюлень из Шепелева, его зовут Балтик, вернулся, немножко посмотрел, попрощался, видимо, сказал спасибо, будем на это надеяться. Вот. И после этого, собственно, быстро ушел обратно в море. Все будет хорошо, ну, в общем, будем надеяться, что они все вырастут, больших красивых тюленей, принесут потомство и будут долго и счастливо жить в Балтике. За 10 лет работы Центра специалистам фонда друзей Балтийской Нерпы удалось спасти и выпустить в естественную среду обитания более 160 животных. Мы с самого детства смотрим мультфильмы и привыкли к ярким образам и запоминающимся сюжетам. Но как же рождаются анимационные шедевры? Сколько вкладывается сил и времени, и как идти в ногу со временем? И о том, какое будущее у анимации Якутии, мы сегодня поговорим с нашей гостьей Анной Борисовой, заместителем директора студии анимации «Тундра». Доброе утро. Доброе утро. Расскажите о студии, как она создавалась, сколько человек работает, вообще у кого родилась такая прекрасная идея? Студия была создана осенью 2022 года. С целью подарить нашим детям собственных героев, чтобы они могли на кого-то ориентироваться, чтобы видели близкие им лица и ситуации и так далее. То есть такие герои, которые были похожи на них? Да, да. Но вы выпустили уже 2 анимационных фильма. Расскажите про них поподробнее. В 2023 году вышел наш первый короткометражный мультфильм «Бык холода». И в этом году, в феврале, по-моему, вышел наш 2-й мультфильм «Мунха». Сейчас мы работаем над 3-м мультфильмом. Какой отклик получили от зрителей? То есть что им понравилось, что их заинтересовало? Может быть, хотят приобрести себе там, на DVD уже даже? Да, зрителям очень понравилось. У нас очень такая любящая аудитория. Все с нетерпением ждут всегда наши новые мультфильмы. Полюбили наших героев все. Все хотят смотреть наш мультфильм. Сейчас спрашивают, вот где он. Он у нас был на YouTube, но сейчас в связи с кинофестивалями мы его пока временно оттуда убрали. Ну вот вообще, как происходит создание идеи, да? Как приходит от идеи до воплощения? Можете вот рассказать об этом пути? Вот самое главное в мультфильме — это действительно, как вы сказали, идея. Важно, чтобы она была хорошая, интересная, завлекающая какая-то, может быть, немножко поучительная. И на основе этой идеи пишется сценарий. Сценарий тоже это очень важная часть, нельзя им пренебрегать. Обычно на создание сценария у нас уходит где-то месяца 2-3. Там очень жаркие баталии у нас разгораются в сценарной группе. Как, что, зачем, почему. И затем на основе этого сценария создается 2D-аниматик. Это такие наброски. Это уже будущий мультфильм, только в таком черновом виде. И затем на основе этого уже 2D-аниматика делается 3D. И вот дальше уже все вступает в дело 3D-анимация, и все это дело
очень долго делается. Один мультфильм у нас производится в районе 9 месяцев, длительностью 10 минут. Вот. Всего 10 минут, 9 месяцев. Как ребенок, да? Да, вообще. 9 месяцев. А есть уже планы и задумки, как развиваться дальше, и какой следующий мультфильм нам ждать? Ну вот ближайший мультфильм, над которым мы сейчас работаем, это мультфильм «Танха». В нем герои из первых 2 мультфильмов встречаются. Мультфильм выйдет ближе к Новому году. И затем у нас есть планы либо делать сериал короткометражный, либо полнометражный фильм с 3D-героем. Мы заметили, что у вас зимняя тематика, да? Вот в кадрах, которые посмотрели. Будет что-то летнее, яркое? Да, как раз вот вчера обсуждали это, планируем немножко вот сменить сезонность. Хотя зима, конечно же, остается визитной карточкой в Якутии, да. Все же надо уделить время немножко другим сезонам. А в целом, вот какие планы по развитию анимации в Якутии, какие перспективы? Ну, я считаю, что перспективы у анимации в Якутии очень высокие, поскольку у нас республика славится своим кино, славится своим IT, а анимация, она это что-то вот на стыке креатива и технологий, поэтому я думаю, что будет очень хорошо развиваться анимация. Мы знаем, что скоро будет креативная неделя, где могут молодежь, точнее, она уже идет, где молодежь может активно поучаствовать в развитии анимации в республике. Насколько заинтересовано молодое поколение в том, чтобы рисовать анимационные мультики, создавать, может быть, какие-то анимированные короткометражные сериалы? Вот буквально вчера я принимала участие в креативной неделе на сессии «Анимация. Кадры и будущее». И там как раз была молодежь, которая очень активно принимала участие в этой сессии, задавала постоянно вопросы. Так что, я думаю, нас впереди ждет действительно какой-то, возможно, анимационный бум даже. Здорово. А вообще вот с чего начинать, да? И в каком возрасте лучше начинать? Вообще вот стать мультипликатором — это легко или это сложно? Или это все-таки, как сказать, талант, да, нужен Да, для то есть этого? это призвание. Ну, даже не знаю, как ответить, потому что анимация бывает разная. Есть 2D-анимация, есть 3D-анимация. У нас есть, например, детские курсы мы проводим. Наши специалисты создали специальный курс для детей, мы туда принимаем с 12 лет примерно. Вот, то есть это вот 3D, а 2D, наверное, можно начинать и раньше. То есть если ты там хорошо рисуешь или там у тебя есть какие-то задумки, можно даже не уметь рисовать на самом деле. А что важнее, научиться хорошо рисовать или все-таки научиться компьютерной графике? То есть с чего начать? Может быть, тогда ребенка сначала в компьютерное направление, а потом уже рисовать учить? Я думаю, просто самое главное, чтобы была креативность, чтобы ребенок хотел что-то создавать. А умеет, не умеет, это как бы второстепенно, можно научиться всегда. А вот ваши курсы, которые для детей, они для какого возраста, как к вам попасть и как о них узнать? С 12 лет есть курсы и для взрослых тоже. То есть, если вы вдруг захотите сменить профессию, сайт tundraeducation.su. Ну, там можно зарегистрироваться и посмотреть всю вашу информацию. А мультики тоже можно посмотреть там? Мультики нет. Ждем тогда ссылок каких-то, где появятся. Спасибо большое, что пришли в гости. Очень интересно, и мы с нетерпением тоже, как и ваши зрители, будем ждать нового сюжета. Спасибо. Спасибо большое. Ну а наша постоянная рубрика «Мода и стиль» сегодня затронет тему украшений. Первые украшения были созданы 1000 лет назад древними цивилизациями. Драгоценные камни и металлы служили не только для того, чтобы украшать, но и обладали магическими и религиозными значениями. Для древних египтян, например, изумруд был символом вечной жизни, а лазурит — неба и богатства. Римляне создавали инкрустированные броши и кольца, чтобы показать свой статус в обществе. Сегодня украшения можно найти на любой вкус. Как их сочетать и как сейчас их лучше носить, мы узнаем у нашего замечательного редактора рубрики Любовь Платоновой. Доброе утро, меня зовут Люба Платонова, я стилист и персональный шопер, и сегодня мы поговорим про самую интересную тему. Мы поговорим про украшения. Чаще всего, когда я прихожу к клиентам на разбор гардероба, я вижу у женщин одну и ту же ситуацию. Либо нет украшений, потому что она боится их носить, не знает, с чем сочетать, подходит или нет. Либо это просто подаренные рандомные украшения, которые ни к чему не подходят. Но я, как стилист, говорю вам, лучше всего брать какие-то базовые вещи, которые мы рассказывали ранее в эфирах, и добавлять стилистики соли и перца именно в украшениях, в сумочках, в обуви. Сегодня мы поговорим именно про украшения, и первое, что я хочу сказать, это минимализм. Сегодня у меня прекрасная Кристина, покажем на ней интересные тренды. Минимализм подходит всем, абсолютно, в любом возрасте, в любой
комплекции, классно будут смотреться и в офисном гардеробе, где есть все-таки строгий дресс-код. При этом их легко сочетать друг с другом, потому что они, опять же, минималистичны, и я их могу смело назвать базовыми. Посмотрите, здесь у нас интересное колье в виде такого обруча, максимально простой. Его, опять же, можно миксовать и с другими бусами, миксовать с жемчугом. Не бойтесь миксовать серебро с золотом, с разными оттенками, с разными фактурами. Сейчас, в принципе, тренд на то, что сочетать несочетаемое. И при этом, когда вы их делаете в купе так много, да, наслаиваете друг на друга, это смотрится еще более интереснее. И даже, кстати, вот эти оттенки лимонного золота подходят очень многим. Но я нашим азиаткам все равно рекомендую смотреть на серебряные цвета, потому что серебро всегда было в нашем ДНК. Не бойтесь украшать себя, экспериментируйте, миксуйте, находите свое любимое, экспериментируйте с цветом, с разными оттенками. Ну а самое главное, наслаждайтесь этим. А мужчины, вы балуйте своих женщин, покупайте самые красивые украшения для самых красивых женщин. С вами была Люба Платонова, стилист и персональный шопер. Ну и остается завершить, что такое: лучшие друзья девушек — это бриллианты. Особенно Якутии. Ну а что? Ну, а потому что так говорит, а мужчина называется, раз если просить подарки, то сразу бриллианты. Чуть не поперхнулся утренним кофе. Кстати, вот кофе пить по утрам, вот надо в студии, наверное, завтра тоже заварю себе кофе. Очень вкусно. Да. Будем ждать, что Руслан нам заварит кофе. Но мы напоминаем, что в эту пятницу, как и всегда, вас ждет приятный сюрприз. Ну и, кстати, он может стать поводом для небольшого подарка. Так что не пропустите. Обязательно следите за телеграм-каналом, будьте подписаны, будьте постоянно с нами целый день, и у вас будет прекрасное настроение. Да, ну а я хочу подтвердить, что сегодня на улице очень тепло, а днем вообще будет 24-26 градусов, поэтому одевайтесь не потеплее, как это называется? Одевайтесь по погоде, да. Соответственно, чтобы вам было не жарко и уютно, и чтобы день прошел хорошо. Ну, обязательно ходите пешком, едете на велосипеде. Да, активный образ жизни. До завтра!